Вітаю вас, друзі, ви на каналі Рибацюга. Сьогодні у нас в планах мікраджиг. Е е я на річці Сіверський Дінець. Як ви бачите, ці місця мені знайомі, але не по окуню. Тобто тут я колись рибалив з фідером, там, тут ловив густеру, там така всяке. Нічого цікавого, тут, ну, звісно, не було. Але тут цікаві місця по окуню. Тут е обривисті берега. Тобто окунь тут повинен бути. Сьогодні спробуємо його пошукати. Ну, якщо що, є план Б. Якщо тут нічого не вийде, то поїдемо на інші місця, там, де він точно є. Так що якось так. Далі по порядку, погнали. Перша місцинка у нас тут така. Прикольна. Ох, аби не шваркнувся. Вчора був дощ. Так, я бачу уже, что воды дуже мало. Есть богато корчил. Не знаю, я сделал ошибку или нет, что я с открытым крючком. Так, по снасти давайте сразу. Это э, це до 5 грамм 0,85. Экусима 1000. И любимая ларовая двушка. Пока поставил 3 граммчика. Тут такая глубина вроде должна быть. Ну, поднимемся, что, потом там что-то пом полегче. Так, ну что, погнали. Первый заброс. Он туда под коряшки. Сейчас подивимся, что тут у нас с глубинами. Взагалі, что у нас тут коится. Ой, ветку уже закину. Ну, глибоко. Только упалось. Так, оттуда. Ну глубока тут, скажу сразу, прям глубока глубока. Не могу там два граммчика ставить. Три вроде да, но забагато, кажется. Так, зараз поставлю 2 граммчика Пока еще у коня не найдено Меняю позиции А я сегодня с таксистиком Мы гуляем что ним. да? Гуляем? Гуляем! Так что топаем в пошуках Так, новая мясцинка Коряжечки такие прям тут зались Сейчас мы попробуем тут когось отловить. поставил 2 грамма, как и казал раньше. Плевак, нема. Ой. Так, завалил на ветку. Прощай, приманка, чи не... Не, не прощай, приманка. Да, умовы, конечно, тут такие жесткие. Я так не знаю, может, осет надеть? Да, думаю. Это тут никто не живет. В таких чудесных корчах. Ну ладно. друзья, в общем, промежуточные воды, да, какие окуня тут нема на глубине под припечками. Глубина тут такие два, полтора, два, два с приблизно. Окуня тут не мае. Був один контакт в корчах. И все. Доловить никого не вышло. То есть, якость бубнячая получается. Меняю сейчас локации. Будем шукать его значит, по мелякам. По заливчикам, по норкам, по всяким. В общем, хлопцы переместы в Заливчик, в мелячок. Не знаю, раньше тут оку не было. Сейчас проверим, есть ли тут вон и сейчас. Потому что что-то непонятное происходит. Причем вообще что-то непонятно. Так, есть первый Барбоскин. Не такой, гарненький. Прям гарненький. давай, открывай рот. Не красунчик першенькой распочиналась так ну что хлопцы это мы красеня отпустим хай плаве пробуем поймать еще это уже хоть что клюну он десь он там десь далеченько я вперся там в якусь Чуть то траву, что то Карчушку. Он после нее сразу же жахнул. Ветер боковой, правда, не сильно удобно. Но мы как-то с ним справляемся. Есть еще один. Трава, наверное. Чуть -чуть трава. А, тьф. Была. Вот это так, так. Была клевака. <смеш> Пимал, блин, на <смеш> называется. Десь там и окунь. Так, я была клевака. Ну, клюнула вот таке. Але перед цим была клевака, тому що дивіться, ось бачите, что? Вот таке вот с ларва і Так, ну, вот ларвы от моей хвоста отъела. Жалко, конечно. Так, достаем волшебную коробочку. Там да все. Так, ценам нам пока не надо. Берем новую ларвочку. Кстати, по коробке, смотрите, у меня тут ларвы двушки ультрафиолет, ну типа сирень, не знаю, Ф по фанатику 008-007 цвета. Масло, кислота, такая морковка, тут танточки, джавики, всякие слаги. Ну и тут такая слещучка, тут типа рачок, тут несколько рачков и твистерочки. Маленькие, виброхвостик виброхвостики двух, двухдюймовые маленькие в масле. Ну типа такого. Той по грязи тусуется. Иди сюда, таксист, выходь. Выходь оттуда. Так, еще раз мы залампичим ларву. Так, ось. где такое дело. И пробуем кого-то. Кстати, поставил я, не сказал, поставил я с флюра с 0.32, по-моему, 0.42 флюра. Коротенький такой поводочек, ось он, не знаю, сантиметров ну, 10, может. Может, меньше. Кстати, ось его кто-то скоцнул. Может, то щука клюнула, там то перед корягой. Потому что есть коцачка маленькая, и хвост был одеженный. Не знаю, сейчас попробуем. Я думаю, она уже не клюне. Так, что-то мы тут закрутилось. Ну, попробуем еще раз. Может, там есть окуня. Где-то там есть какая-то карчушка. Попробуем сейчас. есть под сил и подбирается одна ну она еще один мордатик мелкий это уже поменьше это уже поменьше но подбираются одно. без поклевки без стука без ничего просто подбирают ё-моё так, стой, Нельзя. Так, тут был в дерьмо не залезть. Бо тут, если наш будет глибоко. Давай, почи. Погнал. Так. Это уже интересней. Это уже интересней. Вот там где-то они тусовку устроили. Видите, где они сидели? тут под берегом. Сейчас вони... вода упала, а дійшли трошки туда подальше. Не знаю, что. Скорее всего, вода упала. Ему там поглибше, комфортнее, глубина. Может, не знаю, с чем это связано. Так, новая точечка. Опа, чуть не... Чуть не зафигачил. Туда, куда не надо. Да наши кокушата. Так есть. А б она, нейцекой не тут клюнул. Что самое не характерное он клюнул в толще воды клював не дна. видите, какой не поганый такой кунчик. Винклював не дна а в толще воды. Я по-вашему, он погнал малька. Он, весь что что делает? Он в корчах малька душа. Погнал малька. Я бац бац и подстрою все и есть. Так, хай плыве, хай плыве. Мы попробуем еще раз бац бац сделать. Да, ну конечно, клют они сегодня вообще не активно. Так тынская вот еле-еле. Прям вообще. Хотя окунь такой приятный. Ну, довольно-таки непоганый. Кушочка. Таксист. Таксист на. Жж, бум. Хе -хе. О, о, о. рыбак, рыбак, рыбак. Все, иди сюда, нельзя, нельзя. Иди сюда. Не борсайся там, муляки. Мне потом тебя откупывать надо будет. Видите, материки клюют. Оба-на. Прям хорошенькие. Как для барага прям классные-классные. Хотелось бы, конечно, их сюда побольше. Щука он гоняет по той стороне, ё-моё. Ну туда не добрусь, ничего, дуже далеко. Вот такие вот. Они пацаки. Пацаки, балбецаки. Нельзя так. Ну вот так. Рыбак да ловли. Так, ну это уже что-то интереснее уже началось. Бачите, все-таки в заливе на глубине где около полтора метра. Может, трошки меньше тут плюс-минус на полтора грамма ловить комфортно. Отзывается, но не активно. То есть он был со второго, с третьего раза добирает. Так потыкают, они потыкают. Хотя он по угоняют, гоняют. Как бы, ну, то есть есть какая-то активность, малька он кошмары. Ну а клювать сильно-сильно активно не, не поклевок есть. Заем. Ну, боже, крахотун такой. Прям совсем крахотун. смотрите, какой. <laughs> такой осен. Пистолетик. Ну, заедал, как он. Тынц, тынц, тынц. И есть. Если клюво вот такой крахотун, то значит, что крупного, скорее всего, тут не будет. А может и будет. Сейчас проверим. О, есть. Трошка покрупней. Даже трошка покрупней. Оп, оп, отпал. ай яй Тихо, тихо, тихо. Тихо, таксист. Нельзя. Поколоманный барбос. Да давай открывай. Ну, в общем... В общем, вот такой. Вот такой барбоскин. Хайплв. Не взял сегодня с собой никакое полотенечко. Точнее, взял, но на в машине. А до машины топать уже охота, понял. Так, ну что, поднимемся. Может еще кто едет там. Ну, клюют прям так. Тык-тык-тык. За так аккуратненько. Потихонечку. Не спеша. Ну на хлопцы оси мелкощук. Вода обогранулась. Блин, за... Так, как что этот... ⁇ -мо ⁇ Давай сюда. Ой, и кощук, щук, но она промазала. сюда, опа, опа, есть такое дело. Мелко щука мы тоже пима. <свист> <свист> Такая вот мелко щучка подбагрилась. Я сказал, что кто тут малька кошмарил. Вот она и до кошмарилась. Ну, садилась она, конечно, дебела за бочину на ларочку. Такая вот мелко щучка классненько. Так, фоточку мы залампичили. Теперь давайте як-то и Як-то аккуратно вот так. М да. Конечно, щука красава. Сама на берег вылетел. Ай, трешать надо. Ты не хочешь от меня уходить, что? Господи, муляка. Опа. Тихо, нельзя. Давай. Попытка номер два. Туда. Двух. Все, погнала. Класс. Правда, баграну, ну она выходила. То есть я же не просто так и забагрил, правильно? Фух, так. Надо двигаться дальше. Смотрите, какой Красавчик вообще прям. Прям вообще прям красавчик, красавчик. Ну вот це так дядя. Сейчас вам покажу. Вот это дядя. Видите? Какой. Вот это аппарат нафиг. Ху -ху -ху. Красавчик вообще. Прям вообще красавчик. Прям вообще вот такой ныть. Та да. песня вообще. Так, фоточку залампичила. Его мы, конечно же, отпустим. все бармалея. Вот так мы сейчас аккуратненько. Ну какие горбачик красивый. Прям вообще зачетный. <laughs> да, таксист. Зачетный был. Зачетный, скажи. Так, хлопчики. Поменял локацию. Залив следующий. нас вот еще один. Так и вот такой тынскнул горбатенькой, красивенькой. А такая. Красовела. Так. Есть такое дело. Побачила, что робить. <laughs> вы забачили? Я не знаю, что вы Таксист. Какие вони стайни тут, ребята. Ну, дай. <laughs> Прикольно. Так, ладно. Да, пока плыву. Мы тут их по поковыряем. Интересно, как они стайно в коряшке петушатся. Ах ты, даю мою, какие они. Есть, даю. Упав. Таксист, таксист, таксист. Не їш, його, не треба, таксіст. Не їш, кажу його. Та й йо май, він такий. Тут пливи. Найшов його, бачите, під коряшкою. під ногами. Вони тицкаються. Блин, як он их Капець. капец! Ой, сион, прям, прям ой, вони. бла бла оп, есть, взяв. Фу, брось, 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 брось. Сейчас попробую вам показать, як он их Прям тут. Хм. Больше я развлекал, пока топтался. Камеру стал. Вот такие ось. Пистолетик. Есть. Там есть, но ну, мелкий Но есть А okay. Ну что, друзья вот и все. Закончилась наша ультралайтовая сессия на Данці. С этим инструментом, в принципе, скучать особо не приходится. С ультралайтом на речке всегда есть что делать. Интересно, рыбалка, окунь есть. Сегодня как-то он был особо не стайный, тут в конце я нашел его трошки. Ну, он клювал сильно близко под ногами, он развлекал его, короче. Так что, как-то так. Не забываем подписываться, ставить лайки. До новых встреч. Пока.